Нещодавно на базі Бучанського ДНЗ Капітошка, що на Київщині, відбувся всеукраїнський науково-практичний семінар Фізичне виховання дітей раннього та дошкільного віку у дитячих навчальних закладах організувало захід Міністерства освіти і науки України. До участі у семінарі було запрошено методистів обласних інститутів після дипломної педагогічної освіти. Всіх учасників семінару привітали Анатолій Федорук, Бучанський міський голова, Тамара Панасюк, начальник відділу дошкільної освіти МОН України, Олег Цимбал, начальник відділу освіти Бучанської міськради, та Наталія Клокар, директор департаменту освіти і науки Київської ОДАМ. Головним гостем заходу був Микола Єфіменко, доктор педагогічних наук, автор методик з фізвиховання дітей дошкільного віку. Він презентував оригінальну систему фізичного виховання і пояснив, що руховий розвиток дошкільників повинен відбуватися за розвивальною спіраллю, слідувати природні послідовності від вправ у положенні лежачі до ходьби, бігу стрибків і складно координованих рухів. После них класс присмыкающихся гадов ползучих, которые на сушу уже выбрались, присмыкающиеся. После них начинается класс млекопитающих все круче, все круче они на суше, к суше адаптируются. После млекопитающих птицы появились лапки и крылья, прообраз верхних конечностей. После птиц приматы, обезьяноподобные, которые вертикализовали свой позвоночник уже. Приматы. После приматов знаменитый Homo erectus по латыни, человек прямостоящий, наш предшественник. И, наконец, гомо sapiens, человек разумный, преобразующий мир во всей его красе. С мотыгой, с топором, с орудием идет в пещеру себе делать, плод, лодку, обрабатывать поле. Посмотрите, как все просто. Вот я это увидел в 83-м, когда готовился к своей кандидатской диссертации в Москве, я открыл учебник по биологии, по зоологии, увидел вот эту всю знаменитую теорию Чарльза Дарвина, Альфреда Уоллеса, Карла Линея, да и Библия также гласит глава первой бытие, кто был первый, кто второй, а над всем этим Господь в субботу поставил человека идентичные подходы в Библии у Чарльза Дарвина, только разные, от божественного прикосновения или от животного, это дискуссионный вопрос, но последовательность становления человека до ортоградного положения идентична великой книге и в теории Чарльза Дарвина и его последователей. Мне осталось только дорисовать зеленым цветом, цвет истины зеленый в моей системе, две стрелочки от горизонта к вертикали, Природа-мать творила человека. От А до Я. От чего к чему миллион лет совершенствовалось все живое, чтобы мы стали на ноги? От лежачих положений колей, к стоящим, от горизонтальных, примитивных, ползающих, к вертикальным, прямостояния, ходьба, бег, прыжки и так далее. Это заложено в нашей крови, это заложено в нашем мозге, в нашем ДНК, в нашем генном коде. Как можно начинать физкультуру со стоя, а заканчивать лежа? У нас все на впаке оказывный бать. Вот это и есть филогенез. Вот почему в моей докторской, в моей монографии описан филогенетический принцип от слова филогенез. Фи ло Филогенез, повторюсь, это историческое развитие животного мира и человека как части этого мира. Это что я придумал? Это что Ефимин, к нам пришел? Да это есть в природе латинское выражение статус-кво. Таково статус-кво, положение дела. Его надо принять. И еды за природы. Что мы выдумываем? Что мы выпендриваемся? Какие построения? Какой век? Когда в природе все совершенно по-иному всегда было и будет миллион еще лет а мы идем против природы. Разве можно идти против природы и рассчитываем на успех? Какой успех? Какой успех? Возьмем развитие индивидуально. То есть это была великая историческая логика на протяжении миллиона лет, условно, филогенетическая. А давайте посмотрим, как женщина-мать вынашивает дитя, плод и дает ему развитие в первый год жизни. Вот это условно, уважаемые коллеги, матка, а в ней находится плод, вот матка закрыта. Вот находится плод. Вот плацента, вот пуповина, вот он, околоплодный хвост находится. Посмотрите, чем не рыбий период в развитии человека? Рыбий. Роды, красивое событие, дитя на пеленальном столе, полусогнутые ручки, полусогнутые ножки, амфибия, то есть рыба, рыба на сушу, на сушу. В философском смысле Владимир Леви считает роды ребенка, это выход рыб на сушу, историческую аналогию, совершенно прав он, он еще в начале 90-х это написал, что роды ребенка есть исторический выход рыб на сушу. Правильно, женщина, как часть природы, повторяет эту великую миллионнолетнюю логику вынашивания ребенка и в его развитии в период раннего то, -то. Поэтому, тут ребенок начинает ползать дальше у нас, правильно, очень напоминает э, присмыкающихся, присмыкающихся, извините, давайте нарисуем ползание по-пластунски, это больше на присмыкающихся подходят похожие так. Угу. Затем у нас млекопитающие, на четвереньки переходит наш зюзик, как я говорил, на используем зюзики. Наші зюзики починають позу на четверіньках осваювати, вот, на чотирьох по-разному перекладають фахівці, філологи. це. Мені не дуже подобається на вкарачки, мені більше в програмі на чотирьох, на низьких чотирьох, на середніх чотирьох, на високих чотирьох. А, ведь что Дальше сидение. Ребенок начинает учиться сидеть. Моя дочь Катюша села 6 месяцев. Высвобождая руки крылья. Чем не птичий период в развитии ребенка? Птичий период очень на птиц похоже. Руки высвобождаются впервые. Они же были задействованы руки везде, смотрите. А теперь от животного состояния руки высвободились. Птичий период дотя или внуча в манежике приподнимается на коленочке, удерживая за поручень. Это уже напоминает приматов, обезьян, встающих на задние лапы, чтобы верхними конечностями плоды срывать, манипулировать палкой, что-то доставать, лазать по деревьям, колеи приматы. И потом вдруг мы видим, что ваша Сонечка, Антоша или Юрасик встают на ноги, и вы восклицаете, Стоит, впервые стал, стоит приседать. Да, да, вот он уже Бомо эректус, человек прямостоящий. И наконец, около года, в норме, около года, плюс-минус две недели, наши дети начинают идти самостоятельно, в большую, долгую, красивую, надеюсь, мирную жизнь. Посмотрите, что тут от Ефименко. Да все, в природе давно написано, коллеги. И это называется онтогенез. Просто надо быть ясно видящим, ясно слышащим. Онтогенез. Онтогенез переводится индивидуальное развитие человека в течение жизни. Период раннего онтогенеза охватывает период от рождения до года. Первые 12 месяцев жизни. Самое ключевое показано в первые 12 месяцев жизни. Ребенок в начале в воде, в околоплодных водах затем лежит на спинке, переворачивается полтора-два месяца на живот, вертикализует голову, учится ползать, сидеть, вставать, стоять, ходить и так далее. Но, коллеги, нам снова природа шепчет на примере ребенка. Начни с лежа, начни с ползы, начни с четверенек, а потом поступу, доскональный, руковый базис, дитини э, більш вертикалізованими, більш складними, навантажуючими рухами, типу про прямостояння, ходіння, лазіння, бігу, стрибків. Ну це ж так зрозуміло. Тіло педагога должно бути совершенным, ви бути образцом движения, Двигательной активности. Как стоять и командовать, что детям делать? Не лучший вариант на троечку с минусом, коллеги. А на пятерочку иметь тело красивое, поддерживать его в форме, быть в форме и показывать детям эталон физической культуры. Итак, гимнастика пробуждения. Гимнастика гимнастика прокур... писана прокур... после денного сна. Само слово «зарядка» не есть корректное. Зарядка – это какой-то форсаж, это какая-то активизация, это какое-то мощное импульсное воздействие. Нет, после ночного и дневного сна никакой зарядки быть не должно. А вот гимнастика пробуждения лучшего термина с 95 -го года уже 20 лет я не нашел. Именно перевести ребенка из состояния сна, покоя, небытия в состояние оптимальной психофизической готовности. Для этого и служит гимнастика пробуждения.